І на цей раз на інтерв'ю я запросила священника, щоб поставити йому неоднозначні, нетипові питання, які б, може ви хотіли поставити, але не нас зараз така серйозна тема. Ви серйозну тему затронули. Яйцеклітка береться е, операционным путем, а морська сем'я, відповідно, береться гріховим путем. Це вже гріхом. Чоловік може соблазниться, от вот священник, а от он там їздить на Мерседесі, або вот он там. Находиться на показі мод, і церква говорить о том, що ну, багато з цих проблем саме і за того, що люди жили близько життям до брака. Церква для віруючих людей зазвичай це місце спокою та надії. Віряни приходять сюди, щоб дізнатись відповіді на свої запитання або якось підтримати себе в складних ситуаціях. Але сьогодні буде нетиповий духовний контент. Тож привіт, я Маша, і на цей раз на інтерв'ю я запросила священника, щоб поставити йому неоднозначні, нетипові питання, які, б, може, ви хотіли поставити, але не наважувались. Тож знайомтесь? Я живу в Одесі, являюсь настоятелем храма Рождества Пристой Богородиці на Слободці. Служу вже 16 років священником. Всі священнослужителі діляться на три категорії. самая верхняя ступень это епископ, ниже пресвитер, то есть священник, да, как я, есть ниже еще диакон. Вот я отношусь к второй ступени священства, к пресвитеру. И, кроме прочего, являюсь заведующим всеми отделениями Одесской духовной семинарии, а именно регенским, иконописцем и швейными отделениями. Священик Олександр, я сьогодні хочу вам задати і християнські питання, і світські питання, а також хотілося б дізнатися деякі факти з життя священиків. Зараз склалась така тенденція, що багато священиків з'явилось. Тіктоці в інстаграмі почали священники більш сходити до світського життя. Ось я, наприклад, навіть бачила, що можна по інтернету там подати якусь заявку про молебен або про якусь послугу в плані церкви. А також я бачила на сторінках у священників у наших українських, що навіть є такий допис з приводу співробітництва або реклами звертатися за такими контактами. Що це за тен тенденція така, що священники Пішли в та в я не буду говорить за всех, буду говорить за себя, как я туда попал и почему. У нас есть, скажем так, молодежка при храме, то есть молодежное движение, это ребята, которые у нас в храм ходят. И когда мы начали общаться, я спрашивал, а где же вся молодежь, где наши ребята, где... Да, то есть получается, что многие ребята там от 14 лет и выше, они как-то обходят стороной храм. И э, мне хотелось бы как-то достучаться до молодежи. Как молодежь наша церковная говорит, так вся молодежь в ТикТоке находится. Я говорю, о, мне нужно туда. И таким образом я решил зайти в ТикТок. Я поначалу очень переживал. Как-то было стеснительно, неудобно, переживательно очень. Э, но это буквально в течение месяца. А потом все прошло и уже легко. Нравится даже вот в ТикТоке. Не стоило. Вас можно называть священником-блогером? смело стараюсь каждый вечер вести эфиры уже в течение года. В Тиктоке мы с все мечтаем вместе вечерние молитвы, отвечаем на определенные вопросы, если будет время, читаем еще написание. Как церковь ставится до дотягу? Положительно, потому что где люди там и мы. Здесь ничего плохого нет. Я общаюсь с людьми, рассказываю о жизни, церковной жизни, какие раскрываю какие-то духовные вопросы, темы. То есть, в принципе, в плане миссионерства это даже очень правильно и хорошо. А ось для багатьох вірян священники це такі люди, про життя яких ми нічого не знаємо. Ось цікаво, поза роботою про що говорять священники? Тобто, чи говорять священники про бій усика, чи розмовляють вони про те, як з дітьми сходили в Макдональдс, чи як відвідали концерти улюбленого виконавця, чи життя священників, воно все присвячено вірі, і все спілкування один з одним тільки присвячено вірі. Нет, у меня четверо детей, четыре сына. И, безусловно, с ними приходится общаться на любые темы жизненно важные. И не только с ними, да и со всеми окружающими. У меня тоже есть друзья, я тоже, говорится, человек. У меня есть родители, дети, друзья. Поэтому с ними приходится общаться на разные темы. Но нужно, Саня, не забывать о том, что я являюсь священником. И где бы я ни был, я всегда священник. И должен вести себя соответственно. Ось в інтернеті багато людей е, осуджують священиків, е, які там їздять на якихось іномарках, е, з цього приводу багато мемів. Тож хочеться запитати, з яких активів у священиків складається їх зарплатня. Я, е, хоч являюсь настоятелем храма, но я теж трудоустроєний. У мене є зарплата 8 тисяч гривень. Це да? теж платиться офіційно з храма. И то, что, допустим, там люди могут дать еще сверху, да, там благодарность за какие-то там требы, либо там за то же освещение, там, ну, того же крестика, да, да, это уже, скажем так, сверху, да, сверх этого дохода. Собственно, из этого и слаживается весь бюджет священника. Владыка Митрополит благословил, что все храмы давали такую зарплату, 8 тысяч гривен, да. У нас в городе, в Одессе, у всех священников такая зарплата. А в селах, конечно же, там все достаточно проблематичнее, потому что часто священник, бывает, даже не имеет за что купить кусок хлеба? Приходится священнику держать какое-то там хозяйство, знаю, там огороды. Священнику, кроме того, что он является священником, крутиться, где-то что-то делать, придумывать, трудиться помимо священства, чтобы как-то содержать семью. А чи може священник паралельно з ос своєю основною діяльністю відкрити бізнес? Наприклад, зробити СТО, або відкрити салон краси, або може швейне якесь виробництво. Ну, офіційний додатковий бізнес. В принципі, все можна в дітей розумного. Допустим, например, в городе, да, у священника по заняті, зв'язаних з священством. и у него мало времени остается на то, чтобы чем-то еще заняться. А этим делом может заняться, допустим, его супруга. Это не связь, что может открыть какой-то ночной клуб, что там такое, нет. Это речь о, как вы сказали, допустим, там, какой-то, допустим, открыто. может быть и можно. То есть, если, допустим, супруга этим займется, то у священника в городе нет времени. В селе, конечно, священник является еще и хозяином огорода, хозяином других там Хозяйств, поэтому там наверняка даже есть необходимость заняться каким-то еще, как у нас говорят, бизнесом. Ну, бизнесом понятно, что это громко сказано. Вот вы сгадали родинные связки священника, еще есть дружина, матушка. А скажите, чи священнику можно разлучаться, если есть ну, такая необходимость? Все же мы люди. Все мы люди, безусловно. И мы знаем, что разводятся различные категории людей, и венчанные даже, и даже священнослужители разводятся тоже. Разная была ситуации в жизни, к сожалению, не обходит стороной их священства тоже. Но, конечно же, не хотелось бы, чтобы кто-то разводился. Он еще становится неженатым священником. Называется такое, как целибат. То есть он уже жениться второй раз не может, он остается неженатым священником. Зачастую такі священники йдуть в монастир, і монастирі вже приймають монашество і закінчують життя в монашеському обліку. А, тобто у священика є одна спроба, тільки да? якщо вона не вдала, то все? Да. Хотілося б тоді підняти соціальну тему, яка зараз актуальна, це віра і мобілізація. Тобто, за нашими законами вказано, що людина за вірою може бути відсторонена від мобілізації і отримати альтернативну службу. Вірянин не може брати зброю до рук. Як ви прокоментуєте? всю ситуацию. Тема на самом-то деле очень шаткая, острая и, наверное, злободневная. Хочу сказать, что наверняка больше половины воинов в ЗСУ — это прихожане УПЦ. Поэтому нам нельзя стрелять друг друга, да, но когда идет речь о защите Отечества, мы, конечно же, должны защищать. Мы должны помнить о том, что Господь Бог своей рукой, по-славянски есть такое выражение «перстом», то есть пальцем очертил да, границы нашей страны. И мы, как законопослушные граждане, должны эти границы защищать. И все, кто приходил, брал благословение на фронт, мы благословляли их служили молебны. Я скоро даже больше, то из, я знаю много случаев, и ко мне лично приходили ребята воины ЗСУ, которые были на фронте, и благодаря материнской молитве, благодаря нашим совместным молитвам Божьей помощи, Вони ставали живих, а діливались лише якими-то небольшими царапинами після прийняття нового закону. Хто з до вас приходив там за справкою? Підтвердити, що він є вірянином там у ПЦ, щоб цю справку потім надати в відповідні органи та отримати альтернативну службу. Так, Да, мене приходило два чоловіка. І вони хотіли лише, тільки, щоб була бумага о тому, що є прихожанами храму. храма. Но это только два случая у меня было з нашого. Я нас приход большой в Одесі. А як можна отримати таку справку? Тобто ви маєте в обличчя знати да, знаю конкретно человека. Якщо человека не знає, таку справку не должен І что що ходит ну, не менше років храм, регулярно не так як приходить раз в годин садить Пасху, а регулярно до да каждого списення. Зараз в інтернеті я бачу багато коментарів від батьків. Які кажуть, що не хочуть хрестити свою дитину, тому що, по-перше, не бачать в цьому ніякої користі. По-друге, кажуть, що дитина має осознанно вибирати віру, і що ну хрещення ніяк не впливає на долю людини. Саме кльове з хрещення є те, це куми, з якими можна там. Випити і так далі. Як ви ставитеся до такої позиції, і чи насправді хрещення і не хрещення дитини якось впливає на її долю? Всегда, коли у нас происходит хрещення, предваряю хрещення, беседой з кріслами, желательно щось родителям. Перший момент вопрос: як подумати, за чим можна хрещення? Знаєте, я встречаю разные ответы зачастую, да, вот что вот, быть кумовьями, там, да. но я сразу начинаю объяснять. Во-первых, нужно крещение для того, чтобы стать христианами. То есть мы не можем стать православными без крещения. Вот, допустим, к примеру, как стать украинцем? Нужно принять гражданство Украины. Точно так же здесь. Как стать православным? Нужно креститься. При крещении дается ангел-хранитель человек. Наверное, не то очень нужно быть смелым человеком, чтобы прожить без ангела-хранителя. Без нього тяжело, скажу чесно, а сам хрестом ті легше такою крепкою і підтримка под... така в житті. А по большому счету крещение вводить нас в церкву, благодаря чому можем участвовать в таїнстві церкви, такі як исповедь, причастие, венчание, в інчасті, маса відповідь. То як ви ставитесь до таких сімей? Треба їх вмовляти чи пров... проводити додаткову роботу? То, понимаете, нельзя крістити человека, без веры. Поэтому мы крестим ребенка по вере крестной до 16 лет. Если человеку больше 16 лет, мы крестим его по его вере. В нашем современном суспильстве церковь вважает секс до шлюбу грехом. У нас уже священники есть в ТикТоке, а секс до шлюбу до сие грехом. Чому так? Из священного писания мы знаем, что по грехам родителей страдают дети до четвертого рода. То есть говорить о том, что супружеские такие отношения, постельные, да, до брака, являются грехом с точки зрения православия. Соответственно, этот грех могут страдать дети. И вот то, что дети плачут во время крещения, является показателем того, что родители не венчаны. То есть нужно с современной молодью как-то работать, чтобы все-таки она до шлюбу не занималась сексом? С теми, с кем я общаюсь, конечно же, мы говорим о том, что должна быть жизнь целомудренной. Целостность должна быть мудрой. И мудрость должна быть целой. Потому что если допустить какие-то отношения внебрачные или добрачные, к сожалению, могут быть проблемы. И церковь говорит о том, что ну, многие из этих проблем именно из-за того, что люди жили близкой жизнью до брака. Есть различные болезни детей. Как вы думаете, почему дети болеют? Не просто так, что они что-то сделали плохое в жизни, а зачастую по грехам родителей, а может даже не только родителей, а и дедушек, и прадедушек, прабабушек. Как церковь относится до штучного заплиднения? У меня есть друзья, знакомые, которые имеют клиники экоблаготворения. Конечно, церковь не приветствует и не может благословить на такое действие. Почему? Есть несколько причин. Во-первых, проблема первая, на мой взгляд, ну и на взгляд церкви, да, материал яйцеклетка берется операционным путем а мужское семя соответственно берется греховным путем это уже является грехом раз во вторых то что оплодотворяется много яйцеклеток и оплодотворенные эмбрионы оставляются на потом непонятно когда а ведь по мнению и по учению церкви у человека дается душа на момент зачатия то есть все эти эмбрионы это уже по мнению церкви живые люди они заморожены то есть эта церковь никак не может приветствовать. Конечно, мы всегда рады видеть деток, видеть, что жизнь продолжается. Благословить на эко мы не можем, но если у вас родится ребенок эко, мы скажем вам молодцы. А что церковь думает еще до суррогатного материнства? Церковь осуждает такое действие. Я, честно, в своей жизни не встречался с такими моментами. Я слышал об этом Слышал, видел, может, какие-то фильмы, но никогда об этом конкретно я не встречался с людьми, кто таким делом, может, занимался, и, соответственно, не могу вам даже как-то прокомментировать. Я считаю, что лучше, чтобы у людей были свои собственные дети на худой конец, если они получаются да, родить своих детей, то в таких случаях я часто говорю о том, что возможно... Господь хочет, чтобы вы установили ребенка с детского дома. Почему? Потому что Господь благословляет таких людей, особым таким благословением. У меня один знакомые люди, они в течение 10 лет не могли иметь детей. Они э, решили себе установить ребенка. І ви знаєте, вони, коли установили ребенка, повністю підписали всі документи, Вона, мама узнала, що на третій місяці беременности. Тому Господь може ребенка тоді, коли люди встановлюють ребенка. Може бути такое. Хочу повернутися до християнських ритуалів. Ось, ну, щодо людей, то зрозуміло там хрещення, вінчання. Але поясніть мені, нащо охрещувати автомобіль? Це ж не людина. Все, что есть у православного человека, все э, нуждается в освящении, не в крещении, а в освящении, потому что крестить нельзя э, вещь, Кре крестить может только человека, а любая вещь, она нуждается в освящении, Освещается дом, магазин, пароход, машина, э, еда, то есть раньше даже у нас в Киевской Руси было так, что издревле люди допустим, к примеру, ну вот у нас сейчас в Одессе да, появилась клубника, да, то первое, допустим, первую клубнику, да, которую люди, допустим, себя вырастили на огороде, они несут в храм на освещение, чтобы первую клубнику сесть освященную. Как, допустим, освещаются вещи? Православные христиане стараются в новых вещах прийти в храм. Таким образом, вещь освещается тем, что она находится в храме. Ну и так дальше. То чему же я осветить, например, холодильник, чепичку, чтобы они давали мне там добрые продукты для моей жизни Здесь э, как все происходит? Освещается квартира. Квартира освещается приблизительно раз в три года. Почему? Потому что в любом случае в течение трех лет за три года, что то в квартире меняется? Допустим, как говорить, холодильник добавляется, телевизор, люди могут сделать ремонт. Во-вторых, могут там переехать в другую квартиру. Кто-то, может быть, в квартиру зашел. Поэтому рекомендуется освещать квартиру раз в три года. Таким образом освещается все, что есть в квартире. То есть конкретно для отдельной речи не треба освещения, лучше освятить поселок. Да, но ну, есть еще, допустим, вещи такие, как, допустим, крестик да, нательный конечно же, нужно прийти, допустим, иконочку, да, освещается строго только в храме. Допустим, крестик ставится на престол, читается молитва особая и открепляется святой водичкой. А дома, в принципе, когда люди что-то купили, желательно, чтобы у всех дома была святая водичка. И когда принесли домой какую-то новую вещь, взяли святую водичку и покрепили крестообразно во имя Отца и Сына и Святого Духа. Знаєте, я робила якось сюжет про свідків, Єгових, але ось вони називають себе християнами. Так то як традиційна християнська церква ставиться до свідків. Эти темы, конечно же, нужно стороной, почему что у нас очень легко сказати какую-то вещь, то можуть описать як да, роже між релігіозним та міжконфесіональним? Скажу чесно, що относиться ко всем дружелюбно. Все молодцы. То, что находится в какой-то другой вере, что-то еще, это дело личное каждого человека. Я не господь Бог осуждать тех либо других людей. Я уважаю всех, потому что Господь любит всех. Но у нас есть православная вера, и я и всех, кто находится в этой вере, стараюсь удержать в этой вере и не дать им уклониться вы э, ту либо другую другую там, христианскую там какое-то вероучение там светлякова либо другие. Як церква ставиться до пластичних операцій та е, модифікації тіла? З одного боку, да, от Бог нам дав таке тіло, то якби і живіть з таким тілом, а з іншого боку, ну життя жодне, хочеться його прожити і, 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 і з такими очима, як я хочу, і з таким тілом як я хочу, якщо є можливість таке зробити, тож як церква ставиться до пластичних операцій? Каждый человек красив по-своему. Я не знаю некрасивых людей. Если у кого-то там может быть нос некрасивый, значит у него глаза красивые. Если у кого-то там глаза некрасивые, что-то другое красивое. Но все же хорошие люди, плохих людей нету. И поэтому, знаете, конечно, Господь Бог создал человека таковым. Но, допустим, аккуратненько подчеркнуть какие-то вещи. Я даже очень приветствую. А касательно пластических операций... Я знаю из опыта тех, кто ко мне приходил, девочек да, там женщин. Вот, к сожалению есть такая тенденция, что, когда человек сделал одну операцию, почему-то со временем хочет сделать еще одну операцию, еще и еще. И бывает так, что затягивает эта история настолько, что человек себя полностью меняет и искажает себя, на мой взгляд, и становится совсем казалось бы другим человеком, хотя он и так красивый. Церковь, конечно же, не осуждает никого, потому что личное дело каждого человека. А перед Богом будем отвечать. Ну там посмотрим. В церкві чи знають про людей трансгендерів, бісексуалів, бінарних особ, обговорюють ці моменти? І як церква ставиться до таких людей? У нас зараз така серйозна тема. Ви серйозну тему затронули. Всі нужно вчитися на історії чаще всього. Ми можемо узнати історію, допустим, по біблії. Біблія це у нас всемірна. признанная историческая книга. В Библии есть такой момент, связанный с этим делом тоже. В частности, вы, наверное, слышали про Садом и Гамору. Проблема была в том, что в этих городах было очень много на наш взгляд теперешний, да, неправильных сексуальных таких ориентированных людей. И настолько это глубоко и сильно уже зашло в эти города, то основное количество этих людей, жителей этих городов, они относили себя к другим противоположным полом, то есть делали различные страшные вещи, и Господь, мы знаем, не выдержал такого беззакония, и эти два города полностью стер с лица земли Огнем с неба. Об этом мы узнаем из Библии. да Почему сгорели города? Потому что люди вели себя иначе, чем Господь Бог благословит. Мы знаем, что э, есть союз между людьми. Да? Брак. Для чего вообще люди э, венчаются? Есть две причины. Первое это для гашения разжигания плоского, да, второе для э, совместного рождения детей. Очень хотелось бы, чтобы у нас в Украине было как можно больше детей. Я за это очень переживаю, ратую. И, конечно же, о каком рождении детей можно говорить за людей, у которых там, да, вот как я не очень могу правильно выразиться, да, кто которых допустим соц... э, секс меньшинства, да, другие там. Конечно же, у них дети не могут родиться. И соответственно, и Господь Бог это тоже осуждает. Поэтому и Церковь к этому не может относиться благосклонно. Но в любом случае Uh, каждого, каждого Якщо наприклад держава прийме законодавчо, що однополі люди можуть приймати шлюб, чи на фоні цього може церква прийняти рішення, що такі люди однополі, можуть бути вінчені? Я думаю, що наша церква таке рішення не прийме. Вернее, прийме рішення, которое не буде благословляти такий союз людей. Ну а як буде на самом деле, тільки Господь Бог знає. От у світовій практиці відомі випадки педофілії зі сторони там священиків різних конфесій і так далі. В Україні я таких випадків не чула на щастя, я так думаю. Але я хотіла вас запитати: чи допускаєте ви, що зі сторони священнослужителів могли бути такі випадки, і чи обговорюють українські священники між собою випадки педофілії? О свете. К сожалению, я признаю, к сожалению, что такое происходит, но происходит это в основном в католической вере. Там священники не женятся. Понимаете, это своего рода как монахи. да, То есть монаху быть нужно в монастыре. А если монах миру, но ну это тяжело быть такому монаху, понимаете? Очень тяжело. Потому что и в монастыре было тяжело, а вне монастыря сугубо тяжело. Поэтому у нас православная церковь благословила священству жениться. У меня есть матушка, дети, соответственно, да, таких проблем у нас в Украине вы практически не слышите. Католические священники живут в миру, и наверняка им сложно выдержать все искушения, которые дьявол посылает им. Только этим я, собственно, я объясняю то, что происходит. Но это прискорбно. Мне бы хотелось бы все-таки, чтобы им церковь тоже благословила, женатое священство, чтобы избежать и таких проблем тоже. Як ви вважаєте знов таки ж про е, світське життя священників? Ось я помітила, що в Європі, в США, священники стають героями програм таких розважальних, бесід е, су, суспільних. Тобто священники стають такими е, соціальними фігурами. Як ви вважаєте, чи можливо таке в Україні і чи доцільно воно буде? Я думаю, що таке можливо в Україні. Але... в реале будет достигнуто, что это неприемлемо, потому что зачастую эти светские такие моменты, они могут привести к соблазну. А что такое соблазн? Когда если священник вводит в соблазн э, человека, человек, знаешь, что священник занимается таким вопросом, может быть, может быть и хорошее там дело, да, может обычно хорошая светская беседа, да, все, но человек может соблазниться, скажет, вот священник, а вот он там ездит на Мерседесе, а вот он там находится на показе мод, ну, к примеру, да, и, конечно же, люди могут соблазниться таким поведением священника и могут уйти из храма. Поэтому я считаю, что это неприемлемо. До речі, ви знову згадали Мерседес у священиків. Тобто, якщо у священика будуть, ми побачимо мерседес або якийсь дорогий годинник, або ще там якийсь дом здоровезний. Тобто, ми, як віряни, можемо розуміти, що він піддався спокусі, тобто згрішив. Чи може такому священнику бути якесь покарання з боку церкви? Видите, ви говорите, він згрішив. но он перед Богом может быть не совершил богатым человеком Богу Богом не запрещено быть богатым понимаете мы знаем из священного Писания что богатые допустим пример был Авраам Один из богатейших людей своего времени был Ио многострадальный но это не помешало им быть добрыми людьми к сожалению богатство портит человека и поэтому у нас и священство и священное начале да говорят о том что нужно стараться чтобы жить такой жизнью чтобы она не привлекала внимание людей, чтобы не вызывала их согласно. Это что касается священников. Но людям я рекомендую помнить о том, что священники – это обычные люди. Конечно же, облеченные саном, и как у любого человека, может появиться желание тоже приобрести какую-то хорошую машину. Но если вдруг там есть какой-то там, я не знаю, бизнес у священника, мало ли там, да, что он там может себе позволить там, да, либо, допустим, кто-то ему подарил. У нас тоже есть случаи даже в Одессе, когда, допустим, священнику там, да, какой-то там очень богатый человек, допустим, подарил какую-то хорошую машину, да, и отказаться от подарка нельзя. И взять нельзя, и не знаю, что делать с таким вопросом, да. Поэтому я рекомендую всем ни в коем случае не осуждать никого, и священство в том числе, потому что все мы люди, мы все можем войти в какой-то соблазн. Я советую никому не соблазняться поведением любого человека, а священникам рекомендую ни в коем случае не вести такую жизнь, которая может вести в соблазн людей. Скажите, будь ласка, с початком... і до сьогодні. Як змінились люди, які приходять до церкви? Які вони? Який в них настрій? З першого дня війни церква в голові з Владиканофрієм, все священство українське православне церкви осудило війну, як такову в цілому, тому що війна – це війна. А касательно того, що люди поменялись, и дом поменялись. Тому я смотрю, що в последнее время люди стали более чуткими к чужому горю. Это меня с одной стороны радует, но с другой стороны огорчает, что таким страшным путем, как война, мне бы хотелось бы, чтобы люди наши все э, переосмыслили многие вещи в своей жизни, изменились, стали лучше и чтобы война быстрее закончилась.